Поєдинку чемпіонату України Дніпро-Динамо на Дніпро-арені 0-0 і ми разом дивилися цей матч з виклинуючим обов'язки головного тренера збірної України Юрієм Калицем, який саме зараз готується до 29 березня, 29 березня товариський матч Во нашої збірної України проти команди Італії. Отже, Юрій Миколаївич, доброго дня. Скажіть, будь ласка, на основі сьогоднішнього матчу? Я знаю, ви вже зробили офіційну заявку на матч. Гравці викликали матч проти Італії на основі цього матчу, або тих матчів, які ви найближчі дні передивились, передивитеся, можливо змінитися. Все може бути. Я завжди ставляв за собою право змінення списку. З чим це зв'язано? Во-первых, ми подаємо список за. 10-15 дней. Но, тем не менее, у нас проходят еще туры. Сидишь, нервничаешь в каком плане, в том плане, чтобы никто ни в коем случае травму не получил. Сегодня очень приятно. Я увидел Виталия Камыцюка. Очень хорошо Женя Чеберячка выглядит, что касается, по первому тайму. Ну и, в принципе, все кандидаты в сборную довольно-таки неплохо выглядят. Будут ли изменения? Отвечу на ваш вопрос, что Можуть, можуть бути. Але не планується. До речі, ще вчора я знаю, Дніпропетровський Дніпро на тренуваннях награвали на позицію центрального захисника, травмованого Мандзюка, Віталія Мандзюка, награвали Руслана Ротаня. І сьогодні Мандзюк у складі. Ви кажете, що брячком, в принципі, вони непогано займають. Атака київського Динамо без Мілевського поки що сьогодні не оправдовує очікувань київських болівальників. Чи це все ж таки знаки втоми після Манчестер Сіті? А, ну... Я бы сказал бы так, что по игре «Динамо» по первому тайму видно, что немножечко эмоционально выхолочены футболисты. Но поверьте, что во втором тайме будет по-другому. Сейчас они почувствовали игровой ритм и так далее. Что касается Днепра по первому тайму, у них есть уважение к любому сопернику, особенно к такому сопернику, как «Динамо». Но в конце первого тайма «Днепр» выглядел посвежее, и это, в принципе, неудивительно. И надеюсь, что второй тайм будет что с одной стороны, что с другой намного продуктивнее. Что касается первой части вопроса, Руслан тема хорош, что он может сыграть на любой позиции. И это здорово, когда есть такие футболисты. А, Виталик долго не тренировался. А, хватит ли у него сил на второй тайм, время покажет. А, но тем не менее видно, что ему не хватает немного игровой практики. Но надеюсь, что во втором тайме еще раз повторюсь, что мы увидим а, побольше. Это я уже говорю как болельщик побольше голевых моментов, потому что пришло очень много людей на стадион. Хотелось бы, чтобы а, счет изменился независимо в какую сторону. Не можем не запитать, ваши симпатии в этом матче на боте ничьей? Да, я ни в коем случае, у меня никогда не могут быть симпатии к одной или другой команде. Я тренер национальной сборной. Я пришел на стадион, друзья мне дали куртку Днепр. Когда я на Донецке, в Донецке, мне дают куртку Донецкой. Для меня совершенно нет разницы, какая эмблема на груди. А для меня на сегодняшний день самая главная эмблема – это сборная Украины. Спасибо. Спасибо. Юрий Калитов, это выполняющий обязанности главного тренера национальной сборной Украины.